Значит, симптомы. После сборки мотора на тюнинговой поршневой, на тюнинговом вариаторе, он, сука, стучит. Причем стучит не на всех оборотах, стучит по времени запуска, на холостых, пожалуй, и при сбросе газа. И не хочет нормально заводиться. У него постоянно какая-то хрень с топливной смесью, с зажиганием, какая-то херня. И он стучит, плохо работает. Вот такие симптомы. А причина? Тюнинг? Нет. Кривая сборка? Ну, возможно. Это генератор. Так, фокус на него сделай. Та-ра! Если сейчас выяснится, что я обломал коленвал, будет весело, но, скорее всего, он тупо не закручен. А именно по нему задается и зажигание, и впрыск.